Но мы только вчера э, начали работать с ним. Э, базовые упражнения только начали, потому что и у него э, колено сейчас, скажем так, не беспокоит его. Но с, с, рассчитываем на этот первый сбор, он полностью будет со мной работать. Но ну, у него есть определенная программа, он иногда, иногда работает в тренажерном зале, и вечером всегда мы стараемся, чтобы специфическое упражнение ему давать, которое ему нужно. Ну, ориентировано, чтобы, чтобы он почувствовал уверенность. И он давно уже не работал с мячом. И ему нужно почувствовать мяч, просто почувствовать, познакомиться с мячом, потому что он уже два месяца не работал с мячом.